Ми йдемо далі по програмі. У нас була така цікава тема. От якраз після матчу проти Ворсклою. Донецький Металург про нього хотілося поговорити. Справа в тому, що за останні кілька сезонів ця команда була найбільш стабільною, стабільною в результаті, стабільною в фінансах. Команда постійно боролася за Лігу Європи. Були стабільний бюджет, і от якраз теми бюджету. По розмовам, по чуткам він суттєво врізався у Донецькому талурсі. Ми і вирішили розпочати нашу розмову з Володимиром П'ятенко. Давайте послухаємо, що він говорив і про бюджет, і про інші моменти у своєму клубі. В чем-то он сократился, да, в чем-то мы пошли на уступки, это и футболисты, это как бы да сократились там зарплаты у футболистов, да, кто-то с этим согласился, кто-то не согласился, кто-то ушел. А в чем-то у нас, допустим, бюджет вырос в плане вот проживания в этом плане. Где-то мы на сегодняшний день сейчас не тратим деньги на перелеты. Мы практически у нас так получилось, и хорошо, что ну как бы так получилось, что мы в Киев переехали и нам такое расположение не надо практически никуда лететь. Сказать, чтобы мы должны выйти, занять третье место или там выйти в Лигу Европы, таких, конечно, нет. Наша самая главная задача на сегодняшний день создать боеспособную команду. Создать команду, еще раз повторю, 12 человек ушло. 12 человек это, – это основной состав. Слава Богу, что мы сохранили тех ребят, которые, которые на сегодняшний день есть. И задача создать боеспособный коллектив, который будет на равных играть с шахтером, с днепром. В сегодняшний день они именно в металлурге хотят играть. Не в Полтаве не еще там где-то, а в металлурге и там, не за границей именно металлург. У нас как бы 10 дней до, до, этого самого, до закрытия трансферного окна. Поэтому это такое дело. Завтра может быть все, что угодно случится. Он знает, что у него есть предложения, конкретные предложения, не только с Украины. У него предложения из Германии есть и там с Бразилии. Поэтому тут такое дело. И он спокойно к этому относится. Вот, вот то, что мне в нем нравится. Предложение есть, я на сегодняшний день игрок Металлурга Донецка. Он, он мог бы сказать, что подождите, ребята, у меня есть предложение. Давайте я не буду выходить с Полтавы. Ни одного такого слова я не услышал. Мы так разговаривали. Он говорит, я хочу поиграть в команде, которая играет в Лиге Чемпионов. Я еще на таком уровне не играл. Поэтому вот он на сегодняшний день это хочет. И, и он хочет играть в сборной Бразилии.